Добрый день, меня зовут Андрей Андрей, я депутат Киевсовета, который избран от данной территории. Знаете, для меня это как я здесь живу на Антоново 3, буквально тут метров 400. Здесь, для моих соседей, для моих избирателей, да вообще для киевлян, которые здесь живут, это очень и очень важное мероприятие, это открытие это берет. Я уже говорил, что я прошел все здесь двора, дворы, общался со всеми жителями в предвыборную кампанию. На каждой встрече. Говорили и требовали а, возобновить работу этого билета. А Светлана Светлана сказала правильно, что для старшего поколения это очень важно мы понимаем, что в город Киев а, у нас очень большой разрыв между а, богатыми и не, э, скажем так, бедными, да, людьми. И для людей с низким достатком а, такие бюветы очень важны, потому что мы понимаем такое состояние труб канализационных, которые идут там а, водопроводные, которые ведут к нам в каждом квартире. А, качество воды мы понимаем адекватно. И вот такие вот бюветы они как раз влияют на состояние а, а, здоровья каждого киевлянина. Я очень благодарен нашему мэру Виталию Крючку, потому что очень многие из э, разных советчиков, чиновников и критиков э, отталкивали его от идеи возобновления этих бюджетов. Но вы только что слышали доклад э, директора Киевафонда, который говорит, сколько стоит э, для киевлянина, э, для города э, литр этой воды мы знаем, какая стоимость в магазинах. Это очень важно. Также я хотел бы благодарить всех руководителей. Это департамент жителей коммунального хозяйства, которым я неоднократно встречался с ним, обсуждали, как можно будет реанимировать этот бювет. Это Дмитрий Новицкий, сейчас он гендиректор водоканала. Это Козловская с которыми мы встречались, обсуждали, закладывали в программу в прошлом году еще проектные работы. В этом году мы уже заложили деньги на фактическое ревью. Я ей благодарен, что мы обсудили не только этот бювет, но и бювет на проспекте Лобановска, который тоже будет вознан. То есть это маленькие дела, которые для каждого кинема очень важны. Поэтому я им очень благодарен в лице всех соломенчан. Так что приходите, пейте нашу воду и будьте здоровы да.